Ровно два года назад Владимир Путин объявил частичную мобилизацию. Но, ну, как известно, ему это не помогло. И, собственно говоря, не поможет. Но тут что интересно. Сегодня день очень прекрасный. Почему? Ну, во-первых, светит солнце. Во-вторых, российские оккупанты умирают. Взрываются российские склады на ракет и артиллерийских боеприпасов. Ну и наверняка на этом фоне там, в России, все кричат очень громко. «Слава великому Пу!» Пул молодец, пул гениален. Он принимает очень м, а, взвешенные и м, глубокие решения. Ну и решения настолько глубокие, что летит в глубину глубин Российской Федерации. На этом фоне выясняется, что российским нацистам не сильно-то интересно происходящее на поле боя в Украине. Они как-то и Донбассом меньше стали интересоваться. Курская область еще какие-то эмоции вызывает, но все меньше и меньше. А тут прилетает, ну, соответственно, куда там Тверская область. И как сегодня уже было заявлено в Краснодарском крае. Так вот, интересная загогулина загадка появилась. Значит, Смотрите, состоянием дел на, утро сегодняшнего дня, 21 сентября, Министерство обороны фашистской России объявило о том, что они перехватили 101 беспилотник. Ну и дальше понеслась вот эта информация о том, что взлетели на воздух склады, то есть это 23-й арсенал Грау в Краснодарском крае, Октябрьская, это, соответственно, Тверская область, и была масса-масса видеосвидетельств. Но прошло чуть-чуть времени, и что мы получили? По данным Министерства обороны фашистской России, количество БПЛА, которых они сбили, не изменилось. А что изменилось? В качестве пораженных целей добавилось два объекта просто не ночь, а праздник какой-то. Ну, во-первых, появились сообщения о том, что мы атаковали аэродром Шайковка. Об этом сообщили и представители наших спецслужб, службы безопасности Украины. Ну и наши люди тоже на местах сказали, что бахнуло так, что было очень-очень страшно. И пока неизвестно, что же они там повредили. Дело в том, что Шайковку в последнее время россияне перестали использовать, потому что, потому что суд и на этом аэродроме базировались, там их домашняя база Ту-22М3. И вот интересно, они были в тот момент на аэродроме или их Путин уже прячет где-то в районе Уральских гор. Вот тут требует эта информация уточнения. Но вот этот вот тренд о том, что блин, что-то все идет не по плану, он затмевает умы российских граждан подписывайтесь на мой YouTube канал называем здесь вещи своими именами самое главное как закончится война в российском телеэфире уже объявили а украинцы как рисуют картину будущего война закончится к концу года а условия окончания войны это победа украины победа украины это возвращение к границам 1991 -го года соответственно и крыма все до конца года Слушайте, но они нормальные вообще или нет? Это Макс Юсен, это человек говно. Я его знаю лично. Кто-то скажет, Рома, ну у тебя и знакомые, ну знаете, где я моя работала, там, так сказать, и набрался различных контактов, которые с точки зрения сегодняшнего дня, с точки зрения обывателя меня не красят. Но специалисты, конечно же, оценят. И это здорово. Так вот, Макс все рассказал, чем закончится война. И там есть еще один момент, он тоже для очень узкой, узкого зрителя, узко-русского. Есть одно железное правило и в жизни, и в политике. Никогда не ссорьтесь с человеком, который укладывает вам парашют. Макс Юсин умеет подтвердить в одном предложении дважды, что он человек говно. Почему? Дело в том, что с парашютами, особенно с военными парашютами, там какая загогулина? Каждый а, спецназер, в нашем случае это сила специальных операций сейчас, ну или десант, десантник, дешевые и так далее, а, кто ему укладывает парашют? Он сам укладывает свой парашют. Там даже подписи ставятся ну, соответствующие в некоторых местах парашют под охраной. И там есть даже масса нюансов во время прыжков зимой, например. Ну, почему нельзя укладывать парашют в теплом помещении, а потом выносить его на мороз? Или наоборот. Но мы не будем вдаваться в подробности. Это же история не про стрыбки. Если и про прыжки, то только в ад, что демонстрируют российские нацисты. Значит, смотрите: не ссорься с людьми, которые укладывают тебе парашют. Так вот, именно это в таком геостратегическом плане сделал Владимир Путин этот э, идиот, человек-идиот, тире-президент России. Что он сделал? Он начал войну с, а, во-первых, когда-то с самым близким государством. Ну, были такие моменты. Эта глупость нам очень дорого обошлась, но тем не менее. А еще он обнулил все рынки западные для своей сраной нефти и своего сраного газа. Там кое-что еще, опять же, исключительно через территорию. Украину транзитируется в Европу, Европу но объемы совсем-совсем уже не те. Почему транзитируется, тема, конечно, очень-очень спорная, но, видите, мы поставляем туда ресурсы, с помощью которых делают потом в том числе ракеты и бомбы, которыми мы будем, что делать, убивать российских захватчиков. Так что я с большим интересом слежу за новостями, все вам буду рассказывать, если эти 101 дрона или БПЛА, которые были сбиты российскими военными, к вечеру перерастут в увеличение количества пораженных целей это будет прекрасно. Особенно мне понравилось, что сгорела бывшая база ЧВК Вагнера. Сейчас там они создали африканский корпус, но горело оно совсем не хуже, а может быть, даже и лучше. Но вот внимание! А на болотах. А Мало того, что стоит вой в части, блин, ну Донбасс уже никого вообще не интересует. Они думают о своем дедушке. Некоторые даже практически перестали материться. Настолько стресс. А для российского представителя связать два слова без мата, это уже кое-что. До сих пор происходит детонация в Тихорецком районе Краснодарского края. Люди выезжают из города, там происходит эвакуация. И по поводу этого пизда я хочу сказать только одно, что время работает не на нас. Пока военные импотенты дрочат вялого, вот пока это происходит, э они уничтожают нам склады с БК, уничтожают нам склады с ГСМ, НПЗ и так далее, уничтожают нам. Все. То есть э пока будем дрочить вялого, вот пока вот это будет происходить, и ни одного внятного ответа на все это не произойдет, мы теряем БК, мы теряем ГСМ, мы теряем людей, людей, которых не хватает. То есть надо было проводить мобилизацию еще давно, потому что людей надо во что-то одеть, им дать оружие, там, боеприпасы и так далее. А сейчас скоро дождем что нечего и давать будет, потому что все вам склады переходят. Не если, а это обязательно случится. Все эти арсеналы ГРАУ известны. Значит, полетные задания уже заданы. Вопрос только в том, мы смотрим, где самые свежие поставки иранского и северокорейского вот этого вот этих вот подарков с тем, чтобы убить нас. Но если оно взрывается на российской территории, это... Соответственно приводит к тому, что у нас а, погибших будет меньше. Хотя там с иранцами вообще прикольная штука возникла. Вы читали эту новость, что Ройтерс, кажется, ее раздает. А, в части того, что ракеты-то они поставили в Россию. А пусковые установки Вялого а, предложили а, иранского облизать Владимиру Путину. Кстати, насчет Вялого. Это же прекрасно. Если а, настолько важна тема, где сейчас вялый, а, то это не секрет. Он прячется в питерских дворах и проводит по скайпу, то есть в бункере, а, встречу или а, заседание совбеза российского. То есть ближайший круг военных преступников. Российских Гага плачет, в Гагу попадут только счастливчики. Угу. Силы специальных операций уже точат то, что, а, то, что им понадобится. А где Путин, кстати? Где Путин и чем он занят? А вот же он нашелся Путин. Уважаемые коллеги, добрый день. Тема нашего сегодняшнего обсуждения вроде бы напрямую не относится к вопросам обеспечения безопасности. Речь идет об объективной трактовке истории. И на первый взгляд, это прежде всего вопросы соответствующих направлений науки, исторической науки. Это вопросы, которые прежде всего должны обсуждаться в научной среде. Это все так. Это так оно и есть. И пусть после этого кто-то скажет, что этот человек не идиот. У него выносят арсеналы, выносят аэродромы, нефтеперерабатывающие заводы. Он делает вид, что дедушка в домике. Дедушка нырнул опять в историю и ударился головой. Теперь они ныряют вместе. С кем? С конем или с котом, нет, все-таки Риббентроп, он известен больше как конь. Ну и Мединский, вот это российская потвора, которая тоже увлекается историей, и время от времени Путин его отправляет на на переговоры, а на этих переговоров уже мы отправляем Мединского по курсу военного российского корабля. То есть на... Ну, вы, конечно, можете написать это в комментариях слово, но все же его знают. Мы знаем, что в последние годы история очень часто используется в современной политике как средство достижения определенных политических целей в отношении нашей страны. Причем делается это зачастую весьма недобросовестным способом. А это, конечно, уже касается сегодняшней текущей политики и отношения к этому со стороны официальных властей нашей страны. Поэтому предлагаю сегодня пообсуждать эту тему. У нас два докладчика, Мединский Владимир Славович и Лавров Сергей Викторович. Я... Сидят в, на бункерах, пускай дедушки развлекаются. Хочется им подискутировать на исторические темы. <laughs> Пускай. Ведь кто его знает, сколько этого времени осталось? Ведь тут такие заявления. Время работает не на нас. Кто бы мог подумать? Только ядерный удар сможет остановить бешеную свинью. И чем больше мы это откладываем, тем больше мы теряем ресурсов и физических, так сказать, людей, и материальных в виде ГСМ, БК. И, ну, если в Министерстве обороны есть экономисты, то здесь несложно посчитать, что время работает не на нас. Это понятно. И еще понятно, кто здесь свинья. А, она хрюкает на фоне флага ЧВК Вагнера. Вот этот вот Гузенко, да, он называет себя 13 -й. Не знаю, почему 13 -й. Наверное, думает, что это какое-то магическое число. Вопрос в чем? чувак, который позиционирует себя как российский солдат, занимается тем, что на фоне флага вещает какую-то дичь. Но я просто к тому, что если человек служит в армию, то он должен в армии он должен повторить подвиг Гудверна и Эрнеста, то есть отправиться в местной штурм со всеми вытекающими для него Последствиями. А если он просто занимается календованием денег у доверчивых российских граждан, ну, это говорит о том, что ну, россияне идиоты. Ну что ж, чувак вообще не воюет. Но ну, если ты не воюешь, тогда не называй себя солдатом. А правильно, называй себя человеком, который критикует Владимира Путина и подсказывает ему использовать ядерную бомбу. Только вот эти советчики, они не догоняют одного очень важного и весомого факта. Ну, почему они думают, что будет лететь только в их сторону? Вы не знаете? Может быть, они тупые. Это многое объясняет. Ну, ну такая ситуация, что поделаешь? На фронте нет ничего с э, таким. Э динамическим развитием ситуации на фронте и в ТУ, можно и Белгород потерять. Но у меня просто в голове не укладывается, вы или не говорите там, что там собираемся всех победить, или как-то вот что-то делаете для того, чтобы на фронте что-то появилось. Людей нет, воевать некому. А а Отдать это... бабкины тела, это без проблем, все равно упрутся в городскую агломерацию, которую штурмовать вообще нечем а лучше повыбивать российские силы на подходах к городской агломерации. А что делать там, непонятно, потому что резервов нет. Хотя анонсы ударов по Москве делаются теперь где? Правильно, в эфирах российского телевидения. Ну, мы так сейчас на Москву скинем какую-нибудь там бомбу, и пусть она нас попробует проигнорировать. Но вот они демонстрируют свои планы просто-напросто. На самом деле очень глупая позиция, вызывать огонь на себя. Кто-то видит хоть один недостаток в части того, что нужно бомбить Москву. Еще раз, смотрите, какой тренд. То есть они теперь обсуждают не Донбасс, не войну на территории Украины, а то, как мы будем бомбить Москву, ну и арсеналы Грау за пределами Садового кольца и даже МКАДа. Мы беспощадны. Хотя если по Москве, то нужно начинать там вот в середине бульварного конца, конца кольца и наступит конец дедушке историку. В том, что фактически Украине дали разрешение бить дальнобойным вооружением, просто ищут повод, как это официально оформить и как об этом объявить, чтобы при этом не развязать Третью мировую войну. Такой вот требуется у них. А вот теперь решение об открытии двух штабов в Финляндии. Значит ли это, что Запад, официально страны НАТО будут наводить украинские беспилотники не только над Черным морем, но и над нашей Балтикой? Потому что мы же помним удары беспилотников украинских по Мурманской области. Теперь это, по сути, подконтрольная территория для наведения Странам НАТО. Да, там в зоне опасности не только Мурманская область там в зоне опасности и Калининградская область получается, и Санкт-Петербург с его окружением. Вы заметили, что была вот эта в публичном пространстве дискуссия давать Украине право наносить удары в глубь российской территории. Дискуссия была, ответа никакого не было. Многие в Украине расстроились. Мы на этом YouTube-канале, на который вы подписаны, конечно же, не расстроились. Почему? Потому что дискуссия была, дискуссия закончилась. Результат какой? Все, как мы любим. Значит, без личных анонсов. Значит, начали а, в, взлетать а, на воздух склады с боеприпасами. Только Ким прислал подарок Пу, и он же Ху, и сразу это все улетело в атмосферу. Продолжается э эвакуация. Кстати, мы к чему угрожаем? Санкт-Петербургу. А где маньяк? В Питере прячется. Чувак, давай! Копай ямку глубокую в районе Уральских гор, оттуда тебя выковыряют. Потому что опасность там еще больше и дальше идет. НАТО по существу готовят э, силы, готовят э, структуру, чтобы отсечь Мурманскую область и все базы Северного Флота от континента. То есть по существу они готовятся сами вступить в войну с Российской Федерацией. То есть здесь Украина это уже мелочевка, это такая, как, как, как говорится, это первый такой шаг, первое военное движение. То есть они угрожают нам как бы стратегически и в планах это рассматривая но это было бы логично с учетом вступления Финляндии, которая имеет большую границу с нами как раз таки в районе Мурманской области. Как все интересно разворачивается и поворачивается. Опять же, я не слышу заинтересованности в украинских территориях этой заинтересованности становится все меньше и меньше. И мы их реально, мы их реально излечим. И знаете, вот только что мне написал вот прямо во время записи этого видео а мой друг из Москвы. По конспиративным соображениям имя и фамилия называться не будет. Мы благодарим за наводку и не только. Значит, что написано в этом сообщении? В советском фильме Ирония судьбы или с легким паром есть песня. На Тихорецкую состав отправиться. А, вот отправились туда пока украинские системы поражения. А, а еще там есть слова: платочки белые, глаза печальные. Валяйте с Украины, придурки. Тот, кто первый сообразит это, останется жив. А всем остальным кирдык. Летаки летят, будем бомбить. До встречи. Украина была, е и будет. Не забудьте подписаться.